Матч у нас получился ужасным, особенно старт матча. Провалили первые две четверти, пропустили 52 очка, по 25 в каждой четверти. Это для нас очень много. Команда, которая всегда играла, старалась играть от защиты, провалили полностью старт матча. И начали проигрывать 20 и никак не могли достать. И даже не было таких возможностей у нас. Не знаю почему, может поверили, почувствовали уверенность, в то, что мы сейчас лидируем, что мы непобедимы, что мы возьмем все малой кровью. Так не будет. Никто нам не даст спокойно выиграть матчи. Только от защиты. Плохо настроились. Настрой был ужасный на игру, получается. По первым минутам, по первой половине матча. Могу только поздравить команду БК «Киев» с победой. Хорошая игра, хорошее желание. Про свою команду ничего говорить не буду. Поздравляю БК «Киев» с победой. Разбираться будем. Будут выводы серьезные. Звоночки звенели раньше. Просто выходили из этой ситуации. Хороший урок, я думаю, что мы извлекем. Сегодня все, о чем мы говорили, не было выполнено. Ни одна установка игровая. Поэтому я не скажу, что у нас было что-то неожиданное, нам бы Киев показал. Или это просто огромное желание. Огромное желание, которого не было сегодня у нашей команды. You know, and a, a big victory for, you know, not just the players, but for the whole BC Kiev organization to get this uh, big win versus the first-place team. Игроков, I think we had uh, a great, great presence down low from Vernon Goodrich, who, you know, stayed out of foul trouble and uh, did some productive things down low for us. And I think we played great team basketball today. Сегодня хорошо сыграл Гернан Гудрич, он сделал очень много полезного для команды. И сегодня мы играли действительно в командный баскетбол. It was just a great performance for us, and you know, we wanted to do it for организации. And, and Никакой дополнительной нагрузки не чувствовалось. <laughs> Но все-таки все знали, что Дерек, который в прошлом году выступал за Гаверну, очень хотел сыграть в этом матче. И поэтому все старались, старались, конечно, показать свои лучшие, лучший баскетбол для него тоже. Наверное, продолжение темы. Я скажу так, что сегодня у нас было не 12 игроков. На площадке э, был 13 игрок это действительно был дерек его присутствие на на площадке на скамейке очень много значит и я уверен что в прошлом году его э, он присутствие в команде там да его присутствие в команде э, в гаверло очень много сказывалось это очень положительный игрок и э, он на площадке он за площадкой э, его как аура, наверное, так влияет на, на игроков. Я благодарен каждому игроку. Действительно, сегодня каждый настроился на такую кропотливую работу, на тяжелую работу. Потому что играть просто в свои силы с командой Гаверла это, наверное, так соу-сол, наверное, как говорят, что 50 на 50. С такой командой нужно, наверное, играть выше. В каждом эпизоде, на в каждом, в каждом участке площадки. Потому что разбирая их игры, действительно очень сильная команда, и только настрой, только самоотдача каждого игрока. Ну и конечно же, там мы подготовили некоторые элементы, которые нам помогли в этой игре. Я благодарен ребятам каждому игроку. Можно поименно сказать. Каждый, кто выходил, кто минута, две, три, двадцать, тридцать минут, неважно. Каждый, кто выходил, они принесли все для победы. Поэтому я очень благодарен им. Я очень благодарен болельщикам, которые пришли э, поболеть за нас. Мы очень рады тому, что у нас есть свои болельщики, есть болельщики, которые переживают за нас и поддерживают нас. Я думаю, что и болельщики, может быть, специалисты скажут, что мы чем-то отличаемся от других команд или мы имеем этот стиль. То, что, конечно, я буду всегда недоволен. Да, нельзя сказать, что да, я полностью э, отлично доволен этой игрой, полностью э, мы придерживаемся того стиля, который у нас есть, мы только формируемся и только как, растем над собой. И э, годами стиль команды э, накапливается, да, вот этот стиль он отрабатывается. Мы только, наверное, на начальном э, этапе. Те игроки, которые пришли, да, мне сейчас более-менее как-то легче потому что более квалифицированные игроки, нежели было в прошлом году. Но те ребята, которые остались, и те, которые работают дальше, они подтягиваются потихонечку, потихонечку они подтягиваются. И опять же, можете сказать, что Саша Рябчук прошлой игры играл чуть-чуть, да, и отсутствие Дерека Зимермана не то, что способствовало больше игровой практике, но он сыграл так, как от него требуется тренер. Требует тренер, да, и ничего лишнего. В некоторых моментах раньше было такое, что он начал хорошо, хорошо хорошие были предсезонные игры, и он выполнял то, что нужно. Потом где-то мы потеряли эту нить, и уже Саша занимался еще и другой работой. То же самое по Руслану Отвечен. Когда каждый игрок занимается своим делом, тогда есть польза. И тогда каждый будет знать, чем он занимается на площадке, и когда ждать от него угрозы или так. Поэтому прежде всего это мы говорим о нападении, ну а по защите все игроки, которые отыграли все, мы пробовали маленьким составом и как классическим составом на площадке, то есть все попробовали, и поэтому даже маленьким составом игроки справлялись со своей позицией, поэтому прежде всего я настраивал игру от защиты и команда сыграла в нее. Ну, я думаю, что тренер э, Гаверлы обсудит эту, этот вопрос, эту проблему, то, что сегодня случилось. Как по мне, так э, шансы всегда были, даже когда было плюс 20 и 22, э, шансы всегда были. Просто дают ли эти шансы команда, которая выигрывает? Дрогнула она или не дрогнула? Я думаю, сказать, что мы не дрогнули. Но доводить до четвертой четверти 20, а потом начинать э, форсировать, это тоже неправильно. Нужно наверняка играть с первой минуты. Но опять же, это как дает команда. Я думаю, что мы сегодня не дали возможности сыграть тот баскетбол, который может играть Гаверло. А Где-то обезглавив тут или иное направление, обезглавив э, команде Гаверло, нам чуть-чуть легче стало. В чем причина, опять же, не мне решать. Поэтому получилось так, как получилось. Ну, наверное, ребята, я сказал так. Сегодня выиграет та команда, которая больше будет желать победить. Наверное, сегодня у нас было это желание больше. Вот и все.